Итак, эта игра тоже будет разделена на многие части. Это у нас первая часть. Told you of the others. You hear them too, right? They've been around ever since the tragedy. That's not quite true. Some are old, some are new, but they've changed. I think the darkness changed them just like it changed her. Can you see them? Look up ahead. You see it too. You promised you gave me. Yes. It is real after all. She's finally arrived in the land of mist and fog. The place the Northmen call hell. Can you see them? Can you see them? They're going to do that to you. They're watching. Stop. Can you feel them watching? They're watching her. Довольно такая жутковатая атмосфера. Трупы такие висят. Еще говорят, что они наблюдают за ней. О чем она думает? Я расскажу тебе, ей страшно. Тебе не было бы так страшно? Кажется, она должна была уже привыкнуть к этому за столько лет. Но тьма... Тьма расслабляется. Становится сильнее, нависает над ней. Вон, одни покойники, скелеты висят. Да. Такую... Блин, задницу она полезла. Ой, замученные люди. Они чувствуют тебя. Они знают, что ты здесь. You might think she's brave to go on this journey on her own. But it isn't bravery that drives her.
bravery only means something to those afraid of death. Then it was fear runs far, far deeper. Я пока не могу читать эти комментарии, субтитры не могу читать, просто я осматриваю, что тут творится в этом мире. Сколько тут покойников. Подвешенные, разлагающиеся тела. Я представляю, какой-то какая-то там вонь, ё-ма. От разлагающихся тел. Так, ну вот, и минута сумасшествия. Ух ты, дождь. И вообще красиво звучит, и так. Звук такой реальный. Она хочет вернуться. Она испугалась, вернись. Она хоть и испугалась, но пойдет она до последнего. Она услышала нас. Она вас давно слышит. Пути назад нет. Все, отопнула эту лодочку. Сенуа отталкивает прочь мир, к которому все стремится причинить тебе боль. Ну так что, наконец-то мы можем осмотреть все эти локации. Что у нас тут? Какие трупы? Кругом одни трупы. Смотри-ка, а Сенуа всегда отворачивается, когда ты на нее смотришь. Вот это вот сделали его прикольно. А, какие у него волосы грязные сейчас. Так, можно историю послушать, очевидно. Когда эти истории слушаем, за них эти дают ачивку. Так, тут как-то вроде настроиться надо, я не помню. А, вот. Все, слушай. Your fate lies there. They say the burning of a corpse will take you straight to Hell's Gate, but gods and the living will follow this path. You must leave the Isles of Orkney across the Eastern Sea and find a road that leads north and down to deep dark. Knives across which lies the halls of hell, the place they call Helheim. Ох, кто он задышал. Скажем, сумасшедшая носит голову своего, блин, убитого парня. Ё-моё. Труп, блин, на голову носит. Блин.
she forgets too. But she does remember that only the dead may cross it. That part wasn't so easy to forget. The old fool said there was a hidden path up to it. Let's see, shall we? The Northmen speak of nine worlds. The world of men they call Midgard. Sky gods dwell in Asgard. The gods of earth, harvest, wind, and sea dwell in Vanaheim. The good elves dwell in Alfheim. The evil ones dwell in Svartalfheim. The mountain giants dwell in Jotunheim. The fire giants dwell in Muspelheim. Niflheim is the world of ice and darkness. Only the dead dwell in Helheim. And that is where you must travel. Quickly, come, quickly. What's she waiting for? Why did she do that? She shouldn't have done that. She can't go back now. No, this is it. The hidden path. Здесь предстоит разгадывать много загадок, искать много вот таких странных символов. Но для того, чтобы записать мне эту игру, мне пришлось сначала пройти эту игру. А теперь я ее прохожу второй раз. Again, old friend. I'm listening. The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight. Look really clearly. Focus, Inwa. Focus. Focus, and you'll see. What happens if you focus? Так, ну вот, теперь нужно нам сосредоточиться, чтобы... найти этот знак, чтобы открыть эти ворота. Так, я знаю, где он. Этот знак. И вот эти подсказки, это показывает то, что он где-то здесь. Он рядом. Вот он. Вот и все, ворота открылись. Бежим туда. Потому что прогуливаться по аду тоже как-то ни туда, ни сюда. Блин, как там темно. Дождливо, сыро. О, как они интересно показали ад. Что не все в огне здесь. Но дальше будет все намного интереснее. Там такие места будут реально жуткие. Когда аж мурашки по коже идут, когда ты идешь мимо этих непонятных существ в темноте.
She once tried to make them go away. Pretend they weren't real. But what good is that? When we are always here. I guess it's the same with height. Ух, опять эта высота. Так, очередная история, надо ее запустить. Стоп, какой там знак? А, у них там виде. Там ничего нету. To Hela, your Dillion was sacrificed, and with her you must bargain. Я, кажется, подошел к тому месту, где она сейчас умрет и начнет у нее рука гнить. Врата, иди обратно, ты должна их открыть. Одни говорят, иди обратно, вторые говорят, не должна их открыть, и кого из них слушать? Калкай, ты сможешь, давай. Но сейчас что-то подойдет мне. Здесь кто-то есть. Тьма. Да, там сильно. Довольно. Сейчас она должна вроде как умереть и возродиться заново. Вот она, да. Ты забрала его у меня. Умоляю, отпусти его. Я думала, тебе все, что ты хочешь. Я дам тебе все, что ты хочешь. Я больше не буду противиться. Верни его. Блин, за него, за парня пришла туда. Вот это вот жесть просто. Вот. Прикоснулась к ней, у нее рука сейчас начнет гнить. Она умрет. Дура, ты умираешь. Да, в аду это может повторяться множество раз бесконечно. Опа, сейчас биться будем. Боевка здесь довольно-таки неплохая. Опа, как уклоняться, я не помню. А, вот. И оружие она достает только тогда, когда появляются такие вот плохие дядьки. Ох ты. А. Это он меня должен убить. Сейчас он ее убьет.
Все. Вот дела. Вот она нарядом. Смотрит на себя умершую. Это, блин. Это просто вообще. The darkness does not bargain, does not reason. It is rot, and now it has taken hold. It will spread towards her head. Видение того, что случится, бедная Сенуа. There is nothing left of her. Все муки, окажутся напрасными. Это только дело времени. Есть гниль, доберется, если гниль доберется до головы, то Сенуа умрет, и весь пройденный путь, блин, так быстро. Гниль, да, руки у нее будут гнить. Рука, точнее, правая рука. Самые тяжкие битвы ведутся разумом. Я этому делю научил. Тьма гнили будет распространяться все больше и больше при каждом кожении, пока не доберется до души. Но она еще может исправлять свои. Она еще может управлять своим разумом. И она держит свое слово любой ценой. Посмотрим. Ну да, она держит свое слово, но я говорить не буду, дальше увидеть. Я знаю, что там произойдет впереди. Послушай меня, Сенуа. Над этими вратами лежит Хельхельм. Чтобы открыть врата, тебе придется биться с богами, которые охраняют их. Бог огня, Сартом, и богом иллюзии. Вельрамном. Пролей кровь, чтобы открыть врата и войди в страну мертвых. Ладно. Так, я не помню. Я оттуда вышел. Ладно, мы пойдем подсюда. Be very careful, Senua. Choose a gate, Senua. Two gates, two gods. She's two gods. Surt, the fire giant has Surt, огненный гигант, ответил. Older than mankind. Из страны, которая старше, чем человеческий род. Так, я походу, мне кажется, что... Сенуа, пролей его кровь. Да мы прольем его кровь. Так, мне кажется, я пошел не в те ворота. Скорее всего, кажется так. Изначально мне надо было пройти в другие. После выполнения каждого задания нужно возвращаться обратно. Но не всегда. Опа. Тут сильно не надо хп рисковать, оно восстанавливается очень долго. It's nearly over.
Ух ты! Сейчас я встану, подожди. О, почему она не увернулась-то? Вот, пожалуйста, рука у нее греет. Ладно, пойдем. Пойдем биться с этими дядьками. Мне вот кажется, походу я не туда иду. Потому что изначально я должен был разгадывать другую загадку. Ну, сейчас посмотрим. Так, ну здесь понятно. Давай. Так, все. Теперь мне нужно искать вот эти символы. Надо сосредоточиться. Так. Пойдем искать эти символы. Так, один я вижу уже. Стоп. And I still hear them now. Так. Один символ. А, вот, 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 вот. А, вот он. Вот так. Так, один символ я открыл. Второй будет у меня где-то здесь. Да, точно вот здесь. Вот он.